Гравитационные волны мчат благодати вселенской полны. Ты можешь плакать и рыдать, став передатчиком благодати. А можешь купаться радости полн в океане бесплотных волн. Будь затворник ты и безмолвник этих волн мировых, приемник, презираемый неудачник, светлой радости передатчик. Будет трудно переживать, но девятый вал благодати омывает все и прощает. И душа океан вмещает. Гравитационные волны, не безмолвны, овиваете душу с нами, снова с нами волна цунами. Пульс прибоя, как бьется о крутые скалы, девятые валы прибоя, сердце объемные лекалы, из крови в небо голубое, зов Айвазовского в гортани, где волн валы, как свитки тор, поэт нетонущий титаник, морей и океанов хор, хореев хор тут неуместен. Гигзаметр вечный спотыкач, поэт безвестно повсеместен, поэт всех океанов плач. Его литературный стиль, девятый вал и вечный штиль, спокоен тихий океан, и атлантический спокоен, в Коане прячется Коан, а в Моцарте молчит Бетховен. Волна сливается в волну, струна сплетается в струну. Девятый вал, поэзию околдовал. И что там скачки всех ковбоев, перед слиянием всех прибоев? Строка к строке, прибой к прибою, ковбой, плейбой, плейбой к ковбою. Продолжив вечную вендету, поэта к новому поэту, как в океане океан, в Коане прячется Коан. В палеозое мезозой, я помню море пред грозой, я помню море пред шизою и льну щекою кайнозою, где Каин кается и кается, и мир вулканами и кается, плезиозавры, как икары, во льдах дымятся сыфтывкары. Конечно, это страшный риск, но в Рильке прячется Норильск. И вот опять Коан в Коане, в 20 веке в отдалении Титаник тонет в океане, Титан в таблице Менделеева, а там уже за утро рани уран расщепленный в уране. Уже он раздевает Зев свой и поглощает сына Зевса. И возвращается к Вендете Тургеневым отцы и дети. Что делать, если стих любой всех пульсов пляшущих прибой? Но в поэтическом стихе и слове, как сердце в океане крови, и новый стих за утро рано, девятый вал из океана.